slavimo i dalje imamo kao orijentir Leningradski državni univerzitet Puškina. Imeni Puškina, koji je zbornik uradio na engleskom, poslednje i na nemačkom jeziku i dostavili na 100 biblioteka u svetu. To su izvanredni radovi, izvanredni zbornici i mi taj princip i uzor sledimo. Mi smo postigli vrlo visok stepen naučnog nivoa, jer je na konferenciji prikazano oko 60 radova različitih profila iz 20-ak naučnih disciplina i ta multidisciplinarnost joj daje izuzetan značaj. Ja sam i popisao te naučne discipline, stavit ću u naši tekst da vas ne sad ne opterećujem, sami možete praviti svoju klasifikaciju. Među izloženim radovima su radovi naučnika iz Srbije, Rusije, Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije i Makedonije. Nama, evo čuli smo, je zamere nedostatak stručnosti, međutim, u tom pogledu, na konferenciji je u naučnom odboru i sa radovima učestvovalo 12 akademika iz 7 akademija nauka. I pored toga još 11 profesora univerziteta, 8 doktora nauka, 2 magistra i 10-ak još istoričara, etnologa, inženjera i lekara. Nijukom slučaju to ne može da se nazove konferencijom sa niskim naučnim nivom, jer ja bih volao da vidim konferenciju na kojoj ima 12 akademika i 11 profesora univerziteta. Izražavamo svoj protest zbog takvog omalovažavanja od strane pojedinaca iz Akademije nauka i sa Filozofskog fakulteta, koji su u stvari pravi krivci što je izučavanje drevne istorije i drevne kulture Srba na ovakvom nivou nisko. I zbog toga, znači, uz izražavanje protesta očekujemo pomoć od Ministarstva za kulturu da se ta situacija promeni. Već uvodna predavanja na našoj konferenciji su pokazala da su potpuno naučno dokazani postojanje vrlo dubokih korena prve evropske civilizacije formirane baš na prostorima u Podunavlju na Balkanskom poluostrvu. I da je ta prva evropska civilizacija formirana u vreme i na prostorima neolitskih kultura Lepenskog vira, Starčeva i Vinče. Posebnu pažnju je izazvao rad Giancarla Tomicolija i njegovo tumačenje navodno nedešifrovanog kritskog linearnog A pisma, koje on uspešno dešifruje korišćenjem slovenskih jezika. Konferencija zaključuje da bi ovog italijanskog naučnika i službenika Evropskog patentnog biroa trebalo na odgovarajući način mu dodeliti neko državno priznanje zbog ovako visokog stepena naučne odgovornosti i naučne objektivnosti. Posle nekoliko radova koji su izloženi na konferenciji, uočeno je da nesumnjivo postoje duboki zajednički koreni u drevnoj istoriji, praktično zajedničkoj istoriji Srba i Rusa, i da zbog toga smatramo da bi se trebalo obratiti vlastima Srbije i Rusije sa molbom da pomognu ozbiljnijem izučavanju ovih zajedničkih korena i zajedničke istorije. Ako ima nekih predloga, vi dajte, izvolite, gospodine Pjosov. Pažalost.
Мне лично симпатичны все эти вот пункты, которые сегодня обсуждались. Лично мне не сviđaju все эти точки, которые мы сейчас рассматривали. Но я хотел бы обратить внимание на один. Али бы хотел обратить вашу внимание на одну ствар. Который, я считаю, глубоко оскорбляет. Кое я смотрю, да глубоко и увредливо. Профессоров, членов академии. За профессора, членов академии. И меня лично. И за меня лично. Это заявление о том, что эта конференция антинаучная. То есть, и то есть она изъява, да наша конференция антинаучная. То есть это просто возмутительно. То есть единственно оно безобразно. Если некто, а мы знаем его имя. Ако известна особа, а мы чак и знаем, что кое это антинаучное. Ако кажет, то не научно. Приди на конференции. Ако смотришь, да, так вот, на конференцию, наступи на ней. Покажи, что антинаучное. И докажи, и покажи, что это антинаучное. Одержи победу. И победи у той. Но вот разговор. Так сказать антинаучно, без всяких обоснований, без всяких слов. Без никакого разложения, без никаких додатных речей, само да само откачешь, онако, то е антинаучно. Это худший, и я бы сказал, подлый. То е наиболее, рекло би, наиподлые варианта критики. Я уверен, что на конференции, то есть не уверен, а знаю, то есть, что уверен, очень что много людей, которые оставили глубокий след в науке и продолжают оставлять. Кои су оставили глубокий траг у науки и далее га оставляют. Например, я, если примерить на себя, я отнюдь не хочу сказать, что у меня лучшие показатели, но я вот когда слышу антинаучные, у меня все существо протестует. Нечего причем, другим я причем себе. Добро, не я некий наиболее научник на свету, но когда я чуем, да некому кажет, что это антинаучно, по все у меня протестует против и того. Я готов написать письмо. И я со спремен, да напишем письмо. Лично от себя. Лично в свое. И направить его в Академию наук. И да го пошлем в Академию. Наука сербская. Министерство культуры. У Министерства культуры. И в правительство Сербии. И у владу Сербии. И подписавшись, а я знаю, что бюрократы, они уважают конкретные вещи. Фамилия того, кто да, это сказал. Бюрократы почтуют конкретные ствари. Имя вот, и вот чтобы ему в следующий раз так, было да. Неповадно. Так да, следующий путь то особа мало размисли, прежде чем что исто тако нечто. Именно вот учить. Так надо учить людей. Единственно, так вот треба люди учить память. Когда он знает, говорит по-русски, пошла телега. Когда он знает, да су ствари веч кренула и да нечто да. И в правительство, и в академию, и в Министерство и в Министерство культуры, и в академию. Ему будет нехорошо. И следующий путь он размисли, а йой, Лена, ако опять будет исто на ваком начин. Каково, например, для меня слышать, я не хочу себя сейчас вот показывать, я, многие знают, я не чем я занимаюсь. Я много да причем о том, чем я бавим, многие то но знают. Но слышать меня антинаучно, когда я был профессор МГУ, профессор Академии наук СССР, профессор Гарвардского университета, лауреат государственной премии СССР по науке и технике. Награду. И автор более 500 статей в научной литературе, и которые продолжают публиковаться, и мои статьи проходят экспертов, рецензентов, слышать о том, что оказывается они антинаучные, это просто возмутительно. Поэтому я понимаю, что можно продолжать бороться, и надо продолжать бороться. Но нормальная бюрократия требует на каждое обвинение отвечать взаимным. Али нормальная бюрократия захтева на свободу. Что вот этому человеку, который это сказал, значит, не место. Овай человек, кое это рекол, нему не место. Ни в научном, ни в административном коллективе. Ни в каком? Ни в научном, ни в административном. Ни ти мое место в научном коллективе, ни ти в державной управе. Вот это я бы хотел сказать.